Здравствуйте, в эфире программы «7 дней», в студии Ильшат Аминов, и я приветствую всех наших телезрителей. Смотрите сегодня в нашей программе. Город – это не дома, город – это люди. Добрые люди существуют, и всем не все равно. Если люди собираются сохранить историю, значит, надо поддерживать это. Я, мы, Чистополь. Старт акции экстренной помощи древнему городу. Все ревут. Детей жалко. Переломанные ребра, там нос. Тебя муж бьет. Это ты его довела. Кровавая трагедия в Менделеевске. Причины, следствия и как дать отпор домашним тиранам. На сам вирус вскоре мы воздействовать не можем. И, очевидно, требуется ревакцинация, то есть дополнительное введение вакцины. Торговые центры, кинотеатры – это не то место, куда надо ходить с ребенком. Карантин по коре в Татарстане. Как остановить инфекцию? Знаете, что главное в нашей журналистской работе, что дает нам силы и является источником вдохновения? Это когда чувствуешь, что тебя слышат и, главное, понимают. Когда удается хоть немного изменить окружающий мир к лучшему. 2 недели назад в нашей программе мы показали сюжет нашего корреспондента Михаила Любимова о плачевном состоянии исторических домов в Чистополе. О том, что этот старинный купеческий город может навсегда потерять свое уникальное, неповторимое архитектурное лицо. Сейчас вы видите у меня значок «Я, мы, Чистополь». Практически через 2 дня после выхода в эфир этого сюжета Татарстанское республиканское отделение Всероссийского общества охраны памятников истории и культуры объявило о старте волонтерской акции для экстренной помощи древнему городу. Акцию решено было провести совместно с Чистопольским музеем-заповедником и администрацией Чистополя. Всю вторую половину этой недели в городе трудились волонтеры, проводили работы по спасению пустующих домов от дальнейшего разрушения. Через 2 года в городе начнутся работы по комплексному развитию исторической застройки, который, как известно, спонсирует новый банк развития стран БРИКС. Задача волонтера была в том, чтобы законсервировать до тех пор все эти объекты в надежде, что они доживут до реставрации. На сегодня мы знаем одно. У нас много неравнодушных людей. Чужая боль еще способна нас тронуть, и мы готовы объединиться для добрых дел. Об этом Михаил Любимов, который, конечно, снова отправился в Чистополь. Армия принципов прорвется там, где не прорвется армия солдат. Томас Пейн, писатель. Трудноопределимые предчувствия. Предвестие надвигающейся грозы. Наверное, именно такие эмоции рождает нынешний Чистополь в душах и умах немногих окрыленных принципами и ценностями граждан. Эти выстроившиеся в очередь в крематорий чистопольские домики спасать казалось уже некому. И говоря об этом 2 недели назад, мы никак не могли отделаться от ощущения, что все это подозрительно знакомо, как минимум тем, кто жил в Казани лет 20 тому назад. Все это подозрительно похоже на окончательное решение вопроса о ликвидации целого исторического слоя, на смену которому должно было прийти нечто якобы более заслуживающее бессмертия. Но пока одни задавались вопросом, зачем все это спасать, другие ломали головы над тем, как это сделать. Так появился вот этот список. Список первой очереди на спасение от медленной и мучительной смерти. Список 10. В нем 10 первоочередных домов, спасать которые нужно было, что называется, еще вчера. А еще раньше был вот этот призыв от Общества охраны памятников о начале экстренной акции по консервации расселенных домов. Казалось немыслимым собрать деньги и собрать людей в столь короткие сроки. Но пригодился опыт, сын ошибок трудных. Да и людей, активно сочувствующих, тут же собралось немало. Мы смогли это доказать всем, показать, что люди, добрые люди существуют, и всем не все равно. То есть вот тогда все зашевелилось. Когда мы объявили, что у нас срочный сбор в Чистополе, люди стали отзываться, кто не мог приехать, тот средствами помогал. Здесь же вклад города есть. Есть то, что волонтеры сами вот собрали, партнеры Том Сойер Феста. Есть средства, которые на фонд культуры Чистополя перечислили организации. Они отозвались.
И вот благая весть на этой неделе. Собран первый миллион. И немой до того Чистополь наконец зазвучал. Три дня трудились волонтеры на этой неделе в Чистополе. На спасение одного дома от мародеров и непогоды по предварительным подсчетам необходимо было несколько десятков тысяч рублей, почти сотня. Отсюда и миллион на все 10. Город ждал лишь волонтеров и ждал недолго. Был клич, и мы приехали. Да, даже не задумываясь, правильно? Если люди собираются сохранить историю, значит, надо поддерживать это. И поддерживать тех людей, которые занимаются этим. Вот какой значок. Я так его хотела получить. Спасибо большое. Вы сюда не за значком, конечно, ехали? Нет, не за значком. Я ехал сюда помогать. Спасать город, спасать красоту. Моя мама из этих краев, поэтому меня прям сюда тянуло. Вот это очень важная часть работы сейчас была, да? Это, я так понимаю, материал специально портится, опять же, от вандалов, от мародеров. Но, к сожалению, я очень сильно боюсь, что просто появится умный человек, который решит покрыть себе сарай. Вот, да. А учитывая, что здесь я не вижу ни одного жилого окна, из которого хотя бы какая-нибудь бабушка могла погрозить, город живет жизнью своих людей. То есть город – это не дома, город – это люди. И если в городе есть люди, которым это важно, то почему все остальные должны решать, что этого быть не должно? Да, и такие люди в этом городе еще есть. Предприятия города поделились и техникой, и инструментом, и людьми. Говорят, лошади, тянущей телегу с кирпичом, сложно смотреть по сторонам. И вот, наконец, отвлеклись от дороги и посмотрели. Вы знаете, кого-то вот какого-то толчка не хватало. Вот видите, вот люди из Казани приехали, и тут же сразу и местные тоже встали. Ну, всегда же так. Город у нас маленький, бюджет маленький, тут всегда ничего не хватает. Элементарно вот кто-то помог, кто-то трубы, кто-то профнастил, кто-то. Вот мы, чисто говоря, силы рабочие. Городской исполком очень помогает, и они организовали здесь свои учреждения, тоже городские. Часовой завод Чистопольский вот это сотрудничество направил. Да, ну, конечно, здесь же все понимают, что город нужно спасать, нужно консервировать здания. Нужен был просто такой организационный толчок, нужно было, чтобы победила дружба. Ну что делать акцию кому-то в пику? Надо делать вместе. И поэтому мы с самого начала и приехали к главе, сказали, мы за памятники, а не против там кого-то вас. Дом Авдеева – тот самый памятник, объект культурного наследия. Так он выглядит сегодня. Страшно. Но куда менее теперь за него страшно, чем было еще 2 недели назад. Двери и окна теперь заколочены, и во всяком случае уже вездесущая здесь молодежь сюда уже не полезет. Вот было, и вот стало. Конечно, и эту защиту при желании можно поднять насмех. Несомненно, она не вечна. От профессиональных грабителей она не спасет. Но смысл всей этой консервации и всех вот этих табличек, которые, кстати, впервые появились в Чистополе на этой неделе, собственно, в том, чтобы мы обратили, наконец, внимание на то, что старше нас самих. То, что было обесценено, снова обретает свою ценность. Вот первая партия – это наша акция. Наше дело ведь только запустить волну, а потом мы им говорим, вам важно держать эту волну. И продержаться надо 2 года, пока сюда придет БРИКС. Но за это время нужно еще их раздавать уже за рубль квадратный метр или вот эти механизмы продумывать. И мы даже готовы, и договаривались своих инвесторов пытаться посватать сюда, в казанских. Чтобы вот эти дома дожили до начала реставрации, это вот и есть миссия сейчас этой консервации, да? Потому что если сейчас, например, кто-то в аренду заходит вот в этот дом, начинает, например, его проектировать, да? Пока проект, пока экспертиза, пройдет еще полгода, а там уже опять зима, и опять сложно проводить какие-то работы, потому что мы ставим на год, то есть мы рассчитываем, что год должен продержаться этот
хотя бы год. Каким-то домам нужно будет больше времени. Надеемся, что и успеем раздать, и исполком сейчас передает в аренду тоже здесь предпринимателям, потому что люди интересуются, да, первый дом отдали, до конца года они еще 12 собираются отдавать. Да, первая ласточка в городе действительно уже есть. Один из, казалось, недавно приговоренных к смерти домов отдан в аренду предпринимателю за символическую плату в рубль. Всегда чего-то нет в начале, понимаете? Всего чего-то нет в начале, но всегда есть начало, есть развитие. Я верю в развитие. Сколько вот таких предпринимателей нужно сегодня Чистополю? Несколько десятков. Представьте себе, несколько. 10 домов, заколоченные на этой неделе, это фактически лишь 10% тех домов, что нуждаются во внимании и срочной помощи. 54 только новых, выявленных объектов культурного наследия в городе. А значит, будут новые списки. Новые люди, люди не бескрылые, появятся во многих наших пропетых одной нотой городах, и отсюда, из этой татарстанской Пальмиры, пойдут круги. И, наверное, на этом значке, вот на котором в данном случае написано слово «Чистополь», мы с вами, Олеся, можем написать «я», «мы» и любой другой город, ну почти любой другой город Татарстана. Мы можем здесь написать и Тетюши, и Елабугу. Да, но это у нас мирная акция, она дружная. Вот это самое важное. Это дружная работа вот всего города плюс общества. Это самое главное, на самом деле. Все остальное же Будем мелочно. надеяться, что это общество оценит ваши усилия. Ой, мы никогда не рассчитываем и не ждем оценок там посторонних. Делай, что должен, и будь, что будет. Михаил Любимов, Андрей Ключников и Роман Безменов. 7 дней. Знаете, когда люди объединяются во имя добра, это огромная сила. Мы должны объединяться, чтобы сохранить красоту и неповторимый облик наших городов. Мы должны объединяться, чтобы сохранить наше культурное и языковое многообразие, противовес агрессивным националистам, коих, к сожалению, хватает. Мы не можем дать им шанс разрушить наш общий многонациональный дом, который строился веками. Но для этого мало лозунгов и громких слов. Честно говоря, давно пора работать, засучив рукава, заниматься конкретными делами. Что толку заламывать руки и плакать, что все пропало, все кончено? Осознавая ценность и уникальность нашего многонационального, многоязычного и многоконфессионального государства, мы должны сделать все возможное, чтобы сохранить это уникальное богатство и передать его другим поколениям. Об этом, кстати, говорил государственный советник Республики Татарстан Ментимир Шаймиев на заседании Совета при президенте Республики Татарстан по межнациональным и межконфессиональным отношениям. У всех жизнь одна. Хотят пожить в современных условиях, меняющиеся, и приобщаться к глобальным процессам, но при этом не потерять свои корни и, как говорится, не забывать и предыдущие поколения, и думаем о будущих поколениях. Я почему об этом говорю? Очень часто мы слышим, очень есть желание и в центре сходу и легко решать эти вопросы. Как будто принимаем такие-то решения, на другое утро все абсолютно будет по-другому, и мы станем другими. Ну так не бывает, так быть не может. Российская Федерация – это уникальная федерация. Нет в мире такого. Такой многонациональной, многоконфессиональной федерации в мире нету. И таким количеством людей, и людей коренных национальностей в Российской Федерации, которые имеют исторические территории и так далее, и так далее. Это всем нам как бы и понятно. Поэтому нам очень бережно ко всему надо относиться. Бережно надо относиться. Конституция Российской Федерации записана. Конституция Российской Федерации записана. Значит, мы еще плохо работаем сами. Вот то, что у нас люди выступают
уже вы заметили, значит, на 3 языках минимум. Они знают это. Это огромная работа, это богатство. Это люди с удовольствием. И они, когда говорят на своем языке или русском, или мы с удовольствием это воспринимаем. Не случайно вот и сегодня прозвучало и о дальнейшем о полингвальном обучении, билингвальном обучении. Это не случайно, потому что мир живет по-другому. Молодежь уже другой, значит, в таком информационном пространстве. Мы теряем время, все равно по этим путям надо идти. Но не хватает вот такой ясной, не хватает, я отвечаю за свои слова, значит, четкой политики для того, чтобы в соответствии с Конституцией Российской Федерации, именно Российской Федерации, прежде всего, значит, мы его нарушаем. Мы его нарушаем. Разве невозможно вот так спокойно сесть, рассмотреть, значит, услышать? Очень тонкая и очень умная, взвешенная нужна в этих случаях политика. Да, это самое сложное – создать демократическое, цивилизованное, федеративное государство, такое как Россия. Сложно. Не понимать это было бы легкомысленно. Мы будем работать, мы работаем, мы будем, как говорится, выполнять и национальные программы и так далее, и так далее. Но что бы мы ни делали, значит, где бы гвоздь не забили, в ту или иную сферу, мы должны сходить, значит, что это крупнейшее федеративное государство в мире, где действительно сложно, но иное не дано. Давайте в согласии, значит, услышав друг друга, построим сильную федерацию, мощнейшую в мире. Сколько мер принимает, значит, президент Владимир Владимирович Путин, чтобы и обороноспособность была настоящей. Потому что нам слабым нельзя быть. Мы должны быть сильны, но сильны прежде всего духом и наличием всего того, что нужно для того, чтобы обеспечивать дальнейшее развитие нашей страны. Необходимость формирования у современной молодежи культуры межнационального общения подчеркивал на Совете и президент Татарстана Рустам Минниханов. По сути, без этого невозможно говорить об успешном будущем нашей страны. И примеров такого благотворного сотрудничества огромное количество. Ну, возьмите хотя бы КАМАЗ. Ведь это была всенародная стройка, которую могло осилить только такое могучее, объединяющее народы государство, как Советский Союз. На этой неделе на КАМАЗе началась череда официальных мероприятий, посвященных 50-летнему юбилею автогиганта. Мы с таким энтузиазмом грязь эту пережили, по колено в грязи ходили вот там. Все было замечательно. Целые армии комсомольских романтиков в конце 60-х высадились в небольшом городке на берегу Кама. Ольга Родионова прибыла на стройку века по комсомольской путевке из Кубани. Да так и прожила всю свою жизнь в Челнах. Сегодня нам трудно понять, что влекло их на новую неизведанную землю. Энтузиазм, авантюризм, жажда приключений или обогащения. Ветераны признаются, что все они были наивнее и проще современной молодежи. Они просто хотели стать участниками истории и воплотить в жизнь мечту каждого советского человека, чтобы в стране работал свой автогигант. Мы же причастны к этому. Конечно, есть чувство гордости. Это наш город. Мы его возводили своими руками. На КАМАЗе во все времена отмечали сразу несколько исторических дат. 17 июля 1969 года был заложен первый камень на месте будущей стройки века с надписью «Здесь будет построен Камский автомобильный батыр». 13 декабря этого же года экскаваторщик Михаил Носков вынул первый ковш земли на площадке, определенной под будущий завод. С этого знакового момента прошло уже ровно 50 лет. Вот самое главное это было принять людей, разместить, обеспечить их работой, зарплата и питание. Не пересказать, как сложно было. Когда началась стройки, мы в палатках зимовали в 1972 году. И у нас контор был в палатках. Мы заводы построили, города построили. Это детям я как будто памятник построил. Я поэтому горжусь. Многим из них уже далеко за 80. Это работники предприятия «Камгэс-Энергострой», которые более полувека назад как раз и возводили заводские корпуса и строили жилье для будущих камазовцев.
Сегодня ветераны вспоминают, что в пиковый период, который пришелся на середину 70-х годов прошлого века, на одной только строительной площадке работали около 100 тысяч человек, свыше 80 национальностей. Это было время неуемного труда и постоянных соревнований. Передовиков показывало всесоюзное телевидение, они говорили по радио и писали в газетах. Они мечтали построить завод и город будущего. Город, в котором даже сама жизнь будет иной, другой. Ветераны, я вижу, кивают и вспоминают именно эти дни, и именно эти мысли, наверное, были тогда у вас в головах. Первый автомобиль сошел с главного сборочного конвейера 16 февраля 1976 года. Проектные мощности автогиганта поражали: 150 тысяч автомобилей и 250 тысяч силовых агрегатов и двигателей в год. Это был не просто экономический размах. КАМАЗ воплощал в жизнь большие амбиции партии и правительства. Один месяц сделали, допустим, 100 деталей, второй месяц надо уже делать 500 деталей. Вот. И в этом 1976 году мы собрали 5000 автомобилей, вот, 5000 двигателей, я буду говорить. Вот. Потом, следующий год уже 25 тысяч двигателей. Через год 43 тысячи двигателей. Какое-то было тепло, какое-то взаимопонимание было. И как-то все, ну вот, как бы сказать вам, все общее было. 3-4 года, да. Самые запоминающиеся времена какие были? Ой, даже вам не могу сказать. Все время было весело, все время было интересно. Этот КАМАЗ был выпущен на 25-летие съезда КПСС. С тех пор было произведено более 2 миллионов автомобилей, около 3 миллионов двигателей. Каждый третий грузовик полной массой от 14 до 40 тонн в России и странах СНГ – это КАМАЗ. КАМАЗы эксплуатируются более чем в 80 странах мира. Предприятие достойно встречает свое 10-летие полным обновлением производства. Открыт завод по выпуску каркасов «Камир», запущена линия по производству алюминиевых топливных баков, запущен конвейер по выпуску современнейшего рядного двигателя Р5. До конца года будет начато производство грузовиков поколения К5. Развивается перспективное направление по производству электротранспорта и беспилотных грузовиков. За прошедшие 50 лет КАМАЗ решал не только производственные задачи. Это предприятие с огромной социальной ответственностью. Благодаря КАМАЗу в Челнах строилось жилье, школы, детские сады, медицинские учреждения, объекты культуры, спорта и отдыха. Сложно даже оценить вклад спортсменов из легендарной команды «КАМАЗ-Мастер» в развитие и продвижение на мировой уровень отечественного автомобильного спорта. Эту свою социальную миссию КАМАЗ несет до сих пор. Новый крытый плавательный бассейн строится на территории сразу 2 школ, поэтому по всему огороженному периметру можно увидеть вот такое предупреждение. Родители, не допускайте детей на строительную площадку. Благо, что стройка скоро завершится, ведь в апреле 2020 года этот объект уже планируют сдать. Очень рады, очень, да. А то вот вчера ездила на ГЭС, прямо вот идем специально смотреть. Именно автозавод к своему 50-летнему юбилею решил сделать горожанам такой вот подарок. Именно КАМАЗ пролоббировал в федеральном центре в Москве вопрос создания современной инфраструктуры в Набережных Челнах. В ближайшие несколько лет в городе будут построены новые бассейны, медицинские учреждения. Планируется и строительство нового технического университета, который станет площадкой для создания современной научной исследовательской базы. А это значит, что грядут новые вехи в истории КАМАЗа. Ильзира Юзаева и Роман Безменов. 7 дней. Большой праздник и большой юбилей не только для КАМАЗа, для всего Автограда, всего Татарстана и России. Не зря на юбилей собирается приехать и президент России Владимир Путин. Это действительно была великая всесоюзная стройка. И становление автогиганта проходило одновременно со становлением города Набережные Челны. И в первую очередь для этой огромной стройки нужна была энергия. Поэтому вполне логично, что юбилей КАМАЗа совпадает с юбилеем и набережно-челнинских электрических сетей. Этот филиал сетевой компании на этой неделе также отметил круглую дату. Тимур Бекмурзин продолжит. Энергетики Набережных Челнов практически незаменимые люди. Они всегда в работе, всегда на посту.
И днем, и ночью, и летом, и зимой, в любую погоду эти люди обеспечивают комфорт и уют полумиллионного города. Тукаевского района они дают свет больницам, школам и детским садам. Создают условия для развития промышленности и малого бизнеса. Не зря, поздравляя коллектив набережно-челнинских электрических сетей с полувековым юбилеем, мэр Автограда Наиль Магдеев выразился более чем символично. Было бы справедливо сказать, что город Набережные Челны – первый город энергетиков, запятая, и город автомобилестроителей. И ведь прав Наиль Магдеев. Решение о строительстве в городе на каме автомобильного гиганта КАМАЗ во многом было определено тем, что здесь, в Татарии, имелись мощные источники энергии. Заинская ГРЭС и тогда еще строящаяся Нижнекамская ГЭС. Всесоюзная стройка на КАМАЗе велась параллельно с становлением самого города и его энергохозяйства. Поэтому энергетики – это те же первостроители. Оттого юбилей КАМАЗа и набережно-челнинских электрических сетей почти совпадают. В 1969 году приказом по Минкомхозу Татарской ССР номер 86 было образовано коммунальное предприятие «Горэлектросеть». Именно от этой даты и ведут свою большую историю набережно-челнинские электросети. Мне приятно то, что я начинал с нуля, с пустого поля. Был центр энергетики, который объединял и завод, и город. Все это создавалось не просто и нелегко, благодаря большому упорному труду коллектива энергетиков. Благодаря вам создана очень надежная, хорошая электроснабжение города Набережных Челнов. Это не просто город, Наиль Иванович уникальна тем, что здесь схема электроснабжения Советского Союза несколько городов. И еще более прав генеральный директор сетевой компании Ильшат Фардиев. Челны в плане энергетики и электросетевого хозяйства город уникальный, причем в масштабах всей страны. За это отдельное спасибо проектировщикам, архитекторам и первостроителям. Благодаря им в Челнах не знают, что такое паутина воздушных линий. Все сети электроснабжения выполнены кабельными линиями, в том числе среднее напряжение передается в жилые районы по кабельным сетям. В подземном коллекторе, уникальном сооружении, в котором впервые в России был реализован проект совместной прокладки тепловых коммуникаций и электрических сетей. Не обошлось в этот вечер и без приятных сюрпризов. Генеральный директор сетевой компании Ильшат Фардиев пообещал выделить средства на реконструкцию подстанции «Зябь» и дать новое имя подстанции в честь легендарного и уважаемого всеми энергетиками Татарстана бывшего главного инженера НЧС Равгата Исхаковича Хусаинова. Мы благодарны нашим энергетикам, коллективу сетевой компании Набережно-Челнинских электрических сетей за то, что создан за эти полвека крепкий, надежный фундамент. И на этом фундаменте мы сегодня и дальше созидаем, крепко стоим на ногах, помним свою историю, полувековую историю электрических сетей города Набережные Челны и, безусловно, уверенно смотрим в будущее. Коллектив хороший, стабильный, традиции, семейные династии работают. Это очень важно. И создаются условия. Новый этап новейшей истории набережно-челнинских электрических сетей начался после вхождения в единую систему электроэнергетики Татарстана. В этот период проведена реконструкция подстанций Челны, Стройбаза, Сидоровка, БСИ, Промкомзона. Настоящий энергетический прорыв в плане новых технологий произошел в последние годы. Новейшее оборудование отечественных и зарубежных производителей – это лишь видимая часть айсберга масштабной модернизации. Главное, с внедрением элементов умных сетей и интеллектуальных приборов учета изменился сам принцип работы энергетиков. После внедрения мы сейчас помимо контролирования и наблюдения сейчас можем управлять. Что это дало энергетикам и потребителям? Прежде всего, надежность и оперативность принятия решений. Если раньше в случае аварии или повреждений в сети энергетикам требовались часы, чтобы сначала обнаружить неисправность, затем ее устранить. Соответственно, в этот период люди сидели без света. Сейчас внедрением элементов умных сетей автоматика меньше чем за минуту определит, что случилось. И решение будет принято молниеносно. Либо сразу будут задействованы резервные мощности, либо уже диспетчер возьмет ситуацию в свои руки. Челнинские сети Лундовских. Повышенные к ним и требования
высокие знания, профессионализм. В буквальном смысле на новый уровень работы вышли службы НЧС, которые объединены емким понятием технологическое управление. Это релейщики, связисты и, конечно, диспетчеры. Раньше условно было 3 уровня их работы. Уровень РЭС, районных электрических сетей, следующий ОДС, оперативная диспетчерская служба, и ЦУС, Центр управления сетями. Генеральный директор сетевой компании Ильшат Фардиев поставил задачу перейти на двухуровневую систему, что позволило существенно снизить время для принятия решений и ликвидации аварийных ситуаций, а также повысить надежность энергосистемы. Профессия энергетика в Челнах – это профессия смелых, знающих и, конечно, энергичных людей. Энергичные энергетики – это точно про них. И, к слову, далеко не факт, что эта профессия мужская. Татьяна Литвиненко, которая начинала свой трудовой путь электромонтером, например, так не считает. Электромонтер, возможно, не женская профессия, но на подстанции у нас в наше время, когда мы институт заканчивали и пришли в сети, у нас дежурные все были женщины. Мальчиков практически не было. Все девчонки освоили эту профессию, выкатывали тележки в ремонт, выводили оборудование, вводили в работу. Так что правила, извините меня, девочки знают лучше, чем мальчики. Кто знает, может быть, совсем скоро женщины-энергетики составят конкуренцию мужчинам в освоении технологий работ под напряжением. Это еще одно направление, которое активно внедряется сетевой компанией по инициативе Ильшата Фардиева. В набережно-челнинских электрических сетях с 2016 года этой технологии обучены 8 бригад. За 10 месяцев этого года специалистами НЧС выполнено 1878 работ под напряжением. Это намного упрощает жизнь и потребителям, и для нас. Хочу всем пожелать здоровья, чтобы у всех работа была достойная, хорошая. А себе что хотели пожелать? Карьерного роста. Смотришь на ребят, у них же глаза горят. Человек творческий, направленный, с горящими глазами. Человек, который будет двигать свое поколение дальше. Есть такие люди, есть и будут. Ну, на том и держимся. Всем огромного здоровья, гармонии в семье, мирного неба над головой. Так что еще раз говорю, огромное спасибо вам за работу. Большой юбилей, большой коллектив, здоровый коллектив, способный коллектив. Мы желаем им хорошей, безаварийной работы. Тимур Бехмурзин и Андрей Мохов. 7 дней. Мы продолжим программу через пару минут. Смотрите после рекламы. Вообще все ревут. Детей жалко. Переломанные ребра, там нос. Тебя муж бьет. Это ты его довела. Кровавая трагедия в Менделеевске. Причины, следствия и как дать отпор домашним тиранам. 4 декабря Рустам Минниханов принял участие в церемонии открытия международной выставки «Машиностроение и металлообработка. Сварка. Казань». Мероприятие впервые прошло на территории выставочного комплекса «Казань-Экспо». Среди почетных гостей выставки министр промышленности и технологий Турции Мустафа Варанг. 6 декабря Рустам Минниханов провел встречу с чрезвычайным и полномочным послом Королевства Таиланд в России господином Тханатипом Упатисингом. В пятницу Рустам Минниханов провел встречу с руководством Общероссийской общественной организации Ассоциации юристов России. Затем 17 лучшим специалистам вручил премию «Юрист года» Республики Татарстан. Не остались без наград в этот день и хоккеистки из команды «Динамо Гипро-Неавиапром». Рустам Минниханов поблагодарил спортсменок за победу в чемпионате России по хоккею на траве, а затем вручил медаль за доблестный труд главному тренеру команды Валентине Апельганец. Одну из самых главных современных наград в области математики, премию имени Лобачевского канадскому ученому Даниэлю Вайсу 2 декабря вручил премьер-министр Татарстана Алексей Песошин. Профессору математики Монреальского университета МcGill потребовалось 20 лет, чтобы доказать одну из сложнейших математических загадок – гипотезу Хакина. Премия Лобачевского Казанским федеральным университетом присуждается раз в 2 года. Денежный фонд составляет $75 тысяч. 6 декабря спикер Татарстанского парламента провел заседание Координационного совета по делам соотечественников при президенте Республики Татарстан. Предстоящее празднование столетия образования ТАССР стало одной из тем обсуждения.
Список ЮНЕСКО может пополниться еще одним татарстанским объектом. Об этом заявил государственный советник Республики Татарстан Минтимир Шаймиев на Международном астрономическом форуме «Астрономия и мировое наследие», открытие которого состоялось в Казани 3 декабря. Выступая перед учеными, специальный посланник ЮНЕСКО по межкультурному диалогу Минтимир Шаймиев отметил, что группа ученых уже приступила к разработке номинационного досье астрономических обсерваторий КФУ для включения их в список объектов всемирного культурного наследия. Волонтером года становится Инесса Клюкина. Проект «Творческая инклюзивная студия «Эмоция». Город Казань, Республика Татарстан. Автор инклюзивного проекта «Эмоции» Инесса Клюкина из Казани стала волонтером года. 5 декабря на Всероссийском конкурсе «Доброволец России-2019» в Сочи ее наградил Владимир Путин. В студии «Эмоции» молодежь с инвалидностью без вместе занимаются театральным творчеством. Мы продолжаем программу «7 дней». Президент Татарстана Рустам Минниханов заявил о планах назначить руководителем АО «Татмедиа» гендиректора информационного агентства «Татар-Информ» Шамиля Садыкова, сообщает интернет-газета «Реальное время». Шамиль Садыков родился в Пестричинском районе, окончил Казанский государственный университет по специальности журналист. Начинал корреспондентом на ГТРК «Татарстан». Далее в его биографии телекомпании «Казань» и «Эфир». В свое время возглавлял пресс-службу Министерства транспорта и дорожного хозяйства производственно-строительного объединения «Казань». С апреля 2016 года Шамиль Садыков – генеральный директор агентства «Татар-Информ». Я представляю, как гордятся сегодня своим сыном родители Шамиля Садыкова Мухаммад Хамитович и Марьям Сардаровна, которые работают учителями в селе Шали Пестричинского района. Ведь это огромное счастье для любого человека – видеть и сопереживать успехам своих детей. И мы пожелаем успеха Шамилю Садыкову, официальное назначение которого состоится на следующей неделе на Совете директоров акционерного общества «Татмедиа». В эти дни республика переживает трагедию, произошедшую на этой неделе в Менделеевске. Новость о кровавой расправе в обычной, внешне благополучной семье потрясла небольшой городок и попала во все сводки российских новостей. Жертвами кровавой бойни стали 3 человека. Подвыпивший Айнур Харисов зарезал бывшую супругу, 19-летнего пасынка и собственного 2-летнего сына. Выжить удалось только среднему сыну. 12-летний раненый подросток смог выпрыгнуть из окна и бежать. Что произошло между когда-то близкими людьми, неизвестно. Однако сегодня основная версия преступления – ревность, подогретая алкогольными парами. Если посмотреть на страничку погибшей супруги в соцсетях, то можно увидеть счастливые фотографии вместе с мужем и детьми. Почему женщины скрывают боль за улыбками, уже несколько лет разбираются в Госдуме России. Еще в 2017 году депутатами был принят скороспелый закон о декриминализации побоев в семье. С тех пор домашнее насилие переведено из разряда уголовных преступлений в административное правонарушение. Женщины фактически остались беззащитными перед домашними тиранами. Теперь предлагают новый закон, согласно которому семейных драчунов будут сажать в тюрьму. Так и мечутся депутаты Госдумы из одной крайности в другую. А в это время у полиции нет достаточных инструментов для влияния на домашних тиранов. И все ограничивается расхожей фразой «убьет, приходите». Так, собственно говоря, и происходит. Диляра Юсупова попыталась разобраться, а что делать дальше – казнить или миловать? Тихий городок. Такое массовое скопление людей в одном месте возможно разве что на День города. Большинство присутствующих жертв не знали, но трагедия настолько потрясла город, что никто не остался безучастным. Все ревело, тоже стояло все там. И сейчас ревут люди. Вообще все ревут. Детей жалко. Люди говорят, он сильно, говорит, пьяный был. А люди-то слышали все, а никто не вышел. Как так получилось, что все знали, но ничего не сделали или просто не смогли? Версия о том, что бывший супруг пришел нетрезвым и ругался с женщиной, звучит достаточно буднично. Кто станет лезть в семейные разборки? Да и самого мужчину здесь мало кто знал. Подозреваемый житель Елабуги и, по сути, пришел на чужую территорию. Они недавно переехали, так-то не знал. Разговаривали, ни о чем так. Поздороваешься и все. Именно с ним.
Если восстанавливать хронологию событий, в ночь на 3 декабря подвыпивший Айнур Харисов зарезал свою бывшую жену, 19-летнего пасынка и собственного 2-летнего сына. Еще одного сына женщины Харисов успел ранить, но не успел убить. Квартира находится на 1-м этаже. Именно это и спасло выжившую жертву. Подросток выбил стекло, а потом побежал вот в ту сторону, истекая кровью босиком по снегу. Он пробежал буквально 200 метров, чтобы позвать на помощь. 12-летнему Никите повезло. Он добрался до круглосуточной пекарни. Камеры наблюдения фиксируют, как мальчик, оставляя кровавые следы, ищет персонал в глубине помещения. Уже чуть позже продавцы понимают, что случилось нечто страшное, и вызывают полицию. Уже на суде Харисов раскаялся в содеянном и назвал банальный до абсурда мотив – ревность. Правда, отмечает, что не хотел убивать детей и попросил высшую меру наказания. Как вы считаете, какая мера наказания? Я считаю расстрел. Самый лучший вариант для меня. Домашнее насилие. В народе и вовсе не насилие. Об этом виде насилия предпочитают молчать. Обвинить мужа в моральном уродстве не получается. Не получается даже перед собой. И вот почему-то ты чувствуешь, что это насилие какое-то не настоящее. Почему нам нужен закон? Потому что мер, которые существуют, в настоящее время недостаточно. Это в первую очередь охранные предписания, которые может выдать полицейский, и убежище, которое действительно является безопасным местом. Это самые главные вещи, которые являются профилактическими. Для того, Закон о домашнем насилии, меры и способ с этим насилием бороться преодолевает сложный путь. После принятия закона о декриминализации побоев в семье в 2017 году и начала разворачиваться эта история. Пока у жертвы нет прав, а у полиции полномочий, убийства будут продолжаться, считают эксперты. Но есть и другая сторона. Люди, которые против, они руководствуются мифами и слухами. Они, как правило, не знают глубоко эту проблему, никогда не работали с ситуацией насилия в семье, сами не сталкивались в своей жизни, ну, если только они не агрессоры. Но в основном это мужские организации, прорелигиозные организации. Это родительское сопротивление, которое создала депутат Мизулина и автор законов так называемых о шлепках. То есть у них прямо глаза загораются нездоровым блеском, когда они об этом говорят. Эти самые шлепки стали уже определением нарицательным. Говорим шлепки, подразумеваем наказание. Правда, без какого-либо насилия. Но это вы. Закон же может решить иначе. И вообще, когда речь идет о вмешательстве в дела семьи, мы все испытываем понятную тревогу. Вот в этом центре защиты семьи защищаются как раз семейные ценности. Руководитель поясняет, нельзя все под одну гребенку. Это ведь люди, это судьбы. И сказать однозначно, что там вопрос идет о том, что там человека нужно посадить, там, да, как-то покарать, там, он так не стоит. Всякое в семье бывает, действительно, да, к сожалению. Не хватает у людей любви. Каждый месяц сюда обращается около 50 человек, но процент, связанный именно с домашним насилием, очень низкий, поясняют в центре. Как правило, это звонки сумбурного характера. Позвонила, высказалась и тут же отказался от своих слов. И это зачастую классика для семейного конфликта. Жертва чувствует, что тиран как бы может поступать так, имеет право. Вовсе не потому, что подавил твою волю, а потому что ты, как бы современно это ни звучало, сама виновата. Он начал поднимать сначала руками, потом входило все, что было под рукой, то есть это переломанные ребра, там нос, то есть несколько раз лежала в больнице. У меня родители из деревни, ну, боялась огласки, что там не хотелось возвращаться к маме. Супруг, он 3 года сейчас вообще не употребляет спиртного. То есть там, ну, сам решил как-то, решился, что ли, может, из-за того, что мы ушли. И, наверное, переосмыслил, конечно, но не знаю, вроде все идет к лучшему. Стыдно.
что скажут люди. И как раз это про то, что ну ты же сама виновата. Это ты какая-то такая, что тебя муж бьет. Это ты его довела. Стыдно, стыд — это очень сложно переносимое чувство, да, там сжигает со стыда человека внутри. Его никто не хочет переживать. Наши мамы нам говорят: терпи, да? Нужно терпеть, терпится, слюбится, бьет, значит, любит. Да, вот такие, так все живут. А ты думаешь, я жила по-другому? А ты посмотри, сколько я выдержала от твоего отца, но я же сохранила семью. И вот в этом терпении он становится значим. В терпении, которое в России уж точно вполне себе рядовое явление, которое женщины, воспитанные в рамках закона, должны как-то принять. И вот самой себе свои же аргументы против того же насилия уже кажутся надуманными. Примут закон или нет, будет известно только в следующем году. Правда, независимо от исхода, многодетная мать, чья-то любимая дочь и ее 2 детей уже никогда не вернутся. Диляра Юсупова, Роман Безменов и Андрей Ключников. 7 дней. Еще один закон вызывает горячие дискуссии в обществе. Он должен ввести ответственность родителей за уклонение от прививок детей. Я, рискуя вызвать праведный гнев пап и мам, отвергающих необходимость прививок, выскажу свою точку зрения. Безусловно, такой закон нужен. Если ситуация не будет контролироваться государством, к нам могут вернуться и черная оспа, и полиомиелит, и другие не менее страшные болезни, которые наводили ужас на наших предков. В эти дни в медицинских учреждениях республики предпринимаются чрезвычайные меры в связи со вспышкой кори. Уже известно, что опасный вирус в республику привезла из-за границы молодая мама со своим ребенком. Как говорят медики, никто из них не был привит от инфекции. Когда врачи выяснили все обстоятельства, схватились за голову. После приезда из Таиланда женщины с ребенком, как носители вируса кори, объехали чуть ли не половину Татарстана. И можно только представить, скольких людей они подвергли опасности заболеть. Елена Горбунчикова продолжит. В Казанской поликлинике номер 18 прививочная кампания идет полным ходом. Одни пациенты приходят для того, чтобы сделать прививку от гриппа, другие от кори. Причем вторую категорию граждан здесь ждут с особым нетерпением. Их врачи готовы принять без очереди. А все потому, что именно в 18-ю поликлинику с подозрением на корь не так давно обратилась жительница Казани после отпуска в Таиланде. Кстати, инфекцию за границей подхватила не только женщина, но и ее непривитый от кори ребенок. В современной коре мы стали регистрировать больше взрослых людей. Это привело, да, к тому, что, вот, так сказать, мы убедились в том, что иммунитет даже после правильно проведенной вакцинации не всегда бывает стойкий, и, очевидно, требуется ревакцинация, то есть дополнительное введение вакцины. С начала года в Татарстане это уже 7-й случай заболевания корью. На новый вызов инфекции в республике отреагировали мгновенно. 25 октября главным санитарным врачом Татарстана было подписано постановление, согласно которому любой татарстанец для прохождения планового лечения в больнице, а также родные и близкие, которые решат навестить больного, обязаны предоставить медикам справку о наличии у них прививки от кори или результаты серологического мониторинга. Такой анализ можно сделать в любой частной клинике. Цена от 315 до 1200 рублей. Но врачи все же рекомендуют сделать прививку от кори. Она в России бесплатная. Оно еще раз направлено на то, чтобы не занести корь в стационар, потому что если будет занос, это будет печально. Это будут контактные не в отделении, это будут контактные по всему стационару. И в данном случае, к сожалению, стационар будет закрыт на прием пациентов. Каждый новый случай заболевания корью для медиков ЧП. Вирус настолько летучий, что за час один больной может заразить жильцов целой многоэтажки. Причем прямой контакт инфицированного с соседями не нужен. Вирус распространяется по вентиляционным шахтам внутри дома. Год назад программа «7 дней» рассказывала о 2 случаях заболевания корью в Набережных Челнах. У 2-летней воспитанницы частного детского сада не оказалось прививки от кори, а 7-месячному младенцу просто не успели ее сделать. Между 2 очагами инфекции было не менее 10 километров. Перед врачами стояли 2 задачи – обследовать порядка 2000 жителей Автограда, с которыми могли контактировать больные дети, и еще установить источник заразы. Кстати, тогда 2 детей успели заразить еще 8. У половины из них не оказалось прививок от кори. Отказ подписали их родители.
торговые центры, кинотеатры. Это не то место, куда надо ходить с ребенком. И вот эти детские комнаты, которые в торговых центрах, это совсем не то место, где нужно оставлять ребенка. Потому что большое количество детей с разными инфекциями. В преддверии Нового года врачи предупреждают родителей: на организованные елки будут допускать только привитых от кори детей. Источником инфекции могут стать и туристы, которые на новогодние каникулы приедут в Казань. В России с начала года было зафиксировано 4000 случаев заболевания корью. 60% из них приходится на Москву, Московскую область и Дагестан. Сейчас на лечении в Республиканской инфекционной больнице находится мужчина, который привез корь как раз из Москвы. Небезопасными становятся поездки за границу. Самая неблагоприятная обстановка на Украине, в Сербии, Грузии, Черногории и Казахстане. На сегодня отмечается рост заболеваемости в Таиланде. Порядка 4648 случаев и 14 летальных. И в Турции, где зарегистрировано более 2500 случаев. Почему я назвала эти страны? Потому что это страны, которые очень любят наши жители в части туризма. Чтобы противостоять инфекции, 98% жителей страны, и взрослые, и дети, должны пройти вакцинацию от кори. Но как достигнуть этого процента, если, к примеру, в Татарстане около 5000 семей ежегодно отказывается вакцинировать своих детей? Они ссылаются на рекомендации ярого противника прививок Галины Червонской, в прошлом советского вирусолога. Против ее позиции высказалась даже Русская православная церковь. Именно на Червонскую православные врачи в начале нулевых возложили вину за эпидемию и гибель детей от дифтерии. Прогрессивно мыслящие мамаши не берут в расчет даже позицию известного педиатра-шоумена Комаровского. Прививки – это зло или нет? Это самый эффективный способ профилактики инфекционных болезней, практически уничтоженный средствами массовой информации и беспредельщиками информационного пространства. Это нормальное, естественное, с моей точки зрения, поведение такого психически сохранного человека. Да, то есть на это надо ориентироваться. И как надо мыть руки, понимаете, как надо вакцинироваться. То есть это должно войти в разряд именно таких общегигиенических требований к самому себе, для того, чтобы, в общем, во всяком случае, не погибнуть случайно от каких-то болезней, которые можно было бы предупредить. Специфическая терапия от кори отсутствует. У нас нет противовирусных препаратов, которые воздействуют на вирус кори. И фактически, когда мы сталкиваемся с этим больным, мы ему назначаем только симптоматическую терапию, то есть для того, чтобы снизить его лихорадку, лечить его пневмонию, назначивать. Но на сам вирус кори мы воздействовать не можем. Елена Горбунчикова, Андрей Мохов, 7 дней. Продолжаем программу. Животные без цирка или цирк без животных. Общественность все чаще стала поднимать вопросы о запрете участия зверей в цирковых представлениях. Волна обсуждений в этом году то накрывала социальные сети и СМИ, то вновь отступала, пока вдруг не раздался вполне себе серьезный глаз депутата. Знакомьтесь, депутат Агрызского городского совета Марсель Шахмин. Именно он заявил, что диким зверям в цирке не место. Мол, это узаконенное издевательство, плюс плохие условия содержания и жестокие методы дрессировки. А значит, нужен законопроект, запрещающий использование животных в цирке. А как же любимые медведи на велосипеде, прыжки тигров через горящий обруч? Кстати, в Европе некоторые цирки уже отказались от живых зверей и используют трехмерные проекции животных, предлагая зрителям любоваться голограммами слонов и бегемотов. Откажется ли Россия от цирковых шоу с дикими животными? И станет ли Татарстан первым регионом, свободным от жестокости? Узнала Диляра Юсупова. Заходить на манеж опасно. Лошадь, хоть и считается животным домашним, внушает страх все-таки своей непредсказуемостью. Тут же руководитель труппы предлагает встать в центр колесницы. Когда наездники затягивают вожжи, чтобы животное понимало, куда и для чего. А вот сам артист зоозащитниками возмущен, мол, это не со зверьми зверство, это у людей, не по-людски. Ну, это я считаю, что это ненормально.
прийти с плакатами стоят, там, унижают обижают животных. Кто их обижает? Они лучше меня живут самого. Честно говоря, они купают их каждый день, кормят. Каждые 4 часа они кормление свое получают. Витамины, морковку, сахар, яблоки, лен. Все началось с того, что на одном из заседаний Госсовета Татарстана мало кому известный депутат из Агрызского района Марсель Шахмин предложил запретить цирки с животными в республике. Прошли, мол, времена варварские. Все, что на арене иллюзия, а за кулисами жестокость. Это высокая смертность этих артистов, то есть животных, при перевозках, при гастролях. И жестокость методов их дрессировки. Я очень рад, что в Татарстане есть Агрызский район, хоть он немножко далеко, но все же. Слегка удивлен тем, что, видимо, уже все остальные вопросы решены. Я очень рад за агрызцев в таком случае, если все у них хорошо. Я переживаю за зрителя Татарстана по причине того, что контент казанского цирка, в отличие от некоторых цирков без животных, подразумевает под собой поход вместе с детьми, со всей семьей. Администрация казанского цирка не скрывает иронии. Объясняет, цирк – представление, рассчитанное на детей, которые животных ждут. А животные ждут сцены. Они давно не просто животные, а полноправные артисты. Впрочем, казанский цирк находит свое объяснение произошедшему. Что тут объяснять? В который раз, в который год? Не хочется думать ни на кого, может быть, просто какие-то другие организации под этой эгидой пытаются как-то себя тоже проявить, показать, доказать, что они существуют. Бывает такое, что иногда появляются данные движения, усиливается муссирование перед приездом каких-то цирков без животных. Можем их понять. Мы не имеем никакого отношения ни к каким пиар-акциям. За все время своего существования цирк Дю Солей остался верен своему стремлению акцентировать внимание на человеческой ловкости, пластике и грации. И участие животных за все эти годы было практически сведено к нулю. Цирк Дю Солей прекрасно осведомлен об общественной дискуссии и противоречивом отношении к присутствию животных в цирках. Цирк Дю Солей не считает себя вправе оценивать деятельность таких компаний и труп. И полетели копья, стрелы, пока казанские стороны умело жонглируют аргументами, за кулисами Татарстана свои фокусы. Сначала сбунтовалась российская культура. Артемий Троицкий назвал Эдгарда Запашного живодером. Затем сам дрессировщик обратился к президенту страны, чтобы он посетил московский цирк и вообще не пускал в страну иноходцев вроде цирка Дю Солей. Следующий подключился Сергей Шнуров, уверенный в том, что россиянам нет никакой надобности ходить в цирк, поскольку они в нем живут. Мирили всех блогеры и журналисты изысканным фокусом. Вроде конфликт есть, а вот его как бы нет. Безусловно, я в какой-то части поддерживаю нашего этого депутата, но в то же время в романе американского писателя Джека Лондона «Майкл брат Джерри» есть такие слова. Человек, который увидел, каким способом достигается результата дрессировки, никогда в цирк не пойдет. Потому что в то время, наверное, действительно эти результаты достигались очень жестоким образом. Поэтому, мне кажется, должна быть открытость. Знаете, как принудить медведя танцевать твист? Меня научил талантливый дрессировщик Михаил Симонов. Это делается при помощи гвоздей. Берешь 2 палки с торчащими остриями, подносишь к медвежьим ляжкам и начинаешь попеременно колотить его туда-сюда, туда-сюда. И одновременно идет прикормка. Воспоминания известного дрессировщика Владимира Дерябкина, который ушел со сцены именно по этой причине, сказал: «Больше не могу работать с живым реквизитом». Случаев, безусловно, тьма. Нападают на них, нападают они. Разница есть и между тем, что происходит на манеже, и что за ним. Герой поневоле, обреченный на страдания, кенгуру Чарли, стал известен благодаря пыткам под взрыв аплодисментов. Его грустная морда, трагически поднятые брови, очеловеченный взгляд стали символом скорби цирковых животных. В цирке же политика в том, что сначала будет кнут, а потом будет тебе и пряник. Но это насилие. Конечно, те животные, которые
уже живут там и которые уже зависят от этого, им, конечно, сложно теперь-то будет. В Казани за животными в цирке следит Главное управление ветеринарии. Не только за их здоровьем, но и за уходом и состоянием и условиями проживания. Правда, одно непонятно. Уходят с детства, а вместе с ним и мишки с верблюжатами, но куда? Есть случаи, когда артисты доживают свой век на сцене. Некоторых пристраивают в зоопарке, а остальные. Под куполом цирка воздух становится горячим, кожа становится зрячей. Так говорили классики. Сегодня здесь нет зрителей, а на манеже нет представлений. Последние завершились еще на той неделе. Но это не значит, что шоу не продолжается. Пусть даже шоу не зверей, а людей, и пусть даже на пустой арене. Диляра Исупова, Андрей Мохов и Роман Безменов. 7 дней. На этом у нас все. Баргазгада Ингизге Телеклер. Всем наилучшие пожелания. Встретимся через неделю. До свидания. Здравствуйте! Первая неделя декабря была мягкой и теплой. А какая погода ожидает татарстанцев на предстоящей неделе, узнаем прямо сейчас. По прогнозам синоптиков, сильных морозов не ожидается. На северо-востоке Татарстана первая половина недели будет теплой. Ожидается мокрый снег, местами дождь, до 2 мороза. К выходным немного подморозит, до -6, осадки прекратятся. На юго-востоке дневные показатели температур будут держаться на уровне 5 градусов. Ночная температура опустится до -8. Осадки в виде снега будут наблюдаться всю неделю. В центральных районах республики будет теплее. В начале недели -1, во вторник и в среду пройдут дожди. В последующие дни подморозит до -5, дождь сменится снегом. На юго-западе республики также первая половина недели будет слабоморозной и сырой до -1. К выходным ожидается снег и 4 мороза. На дорогах сохраняется гололедица, будьте предельно внимательны. На северо-западе и в Казани в понедельник и во вторник около 0 градусов. Пройдут дожди, местами мокрый снег. В четверг и в пятницу немного подморозит, синоптики обещают снег. В выходные около 3 мороза. Наступила волшебная пора. Декабрь – самый сказочный месяц в году. Радуйте друг друга, дарите хорошее настроение, тепло и улыбки. До новых встреч на нашем канале. Все выпуски программы «7 дней» смотрите на YouTube-канале ТНВ.